45 секунд. 0-3. 40 секунд. И тут еще Русаков, Сергей. закисны за Напади маяка. 30 секунд. Невероятно. 0-3. Первая игра. Финал. Андрей доведет Делает погоду. Кедуа. Пауза. Вот только Альберт может выйти с обновленной ключкой за 15 секунд. Но сейчас Альберт покажет. Ну, правда, уже можно и не показывать и рахунок, и все. Валентинович, ну как, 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 вам рахунок? Для меня несподивно. Если кто сказал, что Спартак не забросит ни одной шайбы, я не поверил. 13. 10. 7 свисток. 7 секунд залишается. И глядачи потихонечку. Святослав. Казатин сегодня с нами здесь были. Покидают потихоньку. Леонид. 0-3. Я в легком шоке, я не знаю. Я считал, что уже следующая игра можно не играть. Ну как это? По протоколу? Одна секунда. 0-3. Остаточный рахунок. Перемагает Маяк. В первой фина... финальной игре. В первой финальной игре. В ривной все-таки игре. Я не могу сказать, что безоговорочно. Но это были китки и у Спартака. Но по владению шайба 60 на 40. По киткам в сторону. В Ну, моя. приятно удивляет и подтверждает статус лидера и фаворита турнира. Ну, уже в Подильской лиге, в финале, я уже так смотрю чуть подальше, моя там, тогда всех также рубайте и первую позицию. Ну, это... Я до конца знал, что Маяк а ну, выиграет. Да. И до новых встреч. До новых встреч. Благодарим вас. Это что-то.